В Ургазинском районе женщина бросила своих детей. Фотографию девочки, находящейся сейчас в больнице, опубликовали в социальных сетях неравнодушные люди. Малышка пока на лечении. Ее судьба мать, судя по всему, не интересует, а отец заявил, что побеспокоится о своих детях позже. В истории разбиралась Анастасия Ильчубаева. Она все понимает. Она же видела, что один раз выходили ей. В будущем, наверное, станет врачом, пророчат ей медики. Фонендоскоп пока детский, но как им пользоваться, полуторагодовалая Гуля уже понимает. Люди в белых халатах за это время ей стали как родные. Мамы рядом нет. Ее роль исполняют еще недавно незнакомые для малышки люди. Мамочки, медсестры, врачи. Ко всем идет. Общительная. Играет со всеми. Фотографии девочки разошлись в социальных сетях. Пользователи писали, что от малышки отказались, ей требуется одежда и детское питание. В гости к ребенку наша съемочная группа отправилась вместе с вещами, игрушками и едой, которые собрали сотрудники редакции новостей и просто неравнодушные люди, узнавшие о судьбе малышки. Что на самом деле произошло, нам объяснили в отделе опеки Ургазинского района. Семья находилась на контроле. Так получилось, что родная мама оставила Гулю, ее 4-летнюю сестру, у бабушки со стороны отца и пропала. Мужчина в это время находился в местах лишения свободы. Но после того, как вернулся домой, понял, что пока не может воспитывать детей. Не приезжала, хотя мы нашли ее, контакты у нас есть, мы с ней созванивались, приглашали к себе в сектор опеки. Отец написал заявление для временного устройства в связи с тем, что он находится в трудной жизненной ситуации и не может осуществлять должный уход. Хочет устроиться на работу, создать условия необходимые и в дальнейшем воспитывать своих детей сам. Пока идет оформление всех необходимых документов, малышка будет находиться здесь, в педиатрическом отделении. Но уже в ближайшее время, говорят специалисты, все будет готово. И малышке придется привыкать к новому, будем надеяться, временному дому ребенка. Старшую девочку уже определили в приют. Связаться с мамой детей нам не удалось. Но в социальной сети она активно отвечала на осуждающие комментарии пользователей. Я их оставила, потому что надо было работать, понятно? А Юлай, когда сидел, он мне не помогал. На одни детские не проживешь. Когда с детьми была, мне никто не помогал. Вы не все еще знаете, так что не надо осуждать. А вот отец ребенка пообщался с нами уже по телефону. Говорит, пытался вернуть жену. Чтобы не каждый день звонила, она каждый день вечером говорит, что вот завтра я приеду. Но в итоге, получается, не знаю, утром не берет трубку. Мне сейчас сказали на работу устроиться и предоставить документы, что я работаю. Потом забрать детей. Мужчина собирается устроиться на работу в Стерлитамаке, а забрать детей хочет в мае, когда сможет финансово их обеспечить. А пока родителей девочкам заменят сотрудники приюта и дома ребенка. Анастасия Ильчубаева, Эдуард Гайнанов, Константин Романов. Новости. Ургазинский район.